Карьера, друзья. Что это вообще такое? Правильно ли мы понимаем это слово? Что дает карьера человеку? Достижение целей, развитие целеустремленности, финансовая стабильность, какой-то социальный статус, успешная карьера. Да, она может привести человека к личностному росту, к удовлетворению, вообще с собой и жизни в целом. Сегодня я вам дам 5 рекомендаций, которые помогут построить карьеру вашей мечты. Первое. Составляйте план. Определяйте свои карьерные устремления. Подумайте, чего вы хотите достичь в своей карьере, а также в отраслях или должностях, которые вас интересуют. Поймите, какими навыками и квалификацией вы обладаете в настоящее время и что вам нужно будет приобрести для достижения ваших карьерных целей. Ставьте конкретные, измеримые и реалистичные цели. Определите, чего вы хотите достичь в краткосрочной и долгосрочной перспективе. И убедитесь, что ваши цели конкретны, измеримы и реалистичны. Приведу вам пример. Если вы, допустим, хотите стать Криштиану Роналду, очередным, играть в футбол, зарабатывать миллионы долларов. Вопрос: сможете ли вы этого достичь? Что сейчас вы умеете? Следующий момент, что многие хотят чего-то достичь, при этом не понимают, что за этим стоит. То есть, допустим, тот же самый Роналдо. У него есть огромные дома, но при этом он не может спокойно выйти на улицу, пойти в магазин, посидеть в барчик с друзьями. Во-первых, строжайшая дисциплина, спорт, диеты, куча кинокамер. Вопрос: а реально ли вы хотите этого? Многие люди, у которых была стремительная карьера, по итогу не очень хорошо закончили. Их карьера развивалась настолько быстро, что они просто не могли это контролировать. В итоге психологические проблемы. Маколей Калкин, актер, который в 8 лет стал известен на весь мир благодаря фильму «Один дома». Потом наркотики, проблемы со здоровьем, как у него карьера развивалась. Потом многие из вас знают. Певица Бритни Спирс. После своей мега успешной карьеры у певицы проблемы со здоровьем, алкоголем, психикой. Постоянно она появляется в каких-то новостях и не в самых лучших историях, скажем так. Какие есть техники вообще? Есть такая техника SMART, умный. Расшифровывается, как она расшифровывается? Specific, Measurable, Achievable, Relevant и Time-Bound. Что это значит? Конкретность. Первое, Цели должны быть конкретными и четко определенными. Спросите у себя, чего вы хотите достичь. Почему это важно? Второй пункт — это измеримость. Цели должны быть измеримыми, чтобы вы могли отслеживать свой прогресс. Это как раз то, о чем я говорил, что люди не могли контролировать свой карьерный рост. Как вы будете измерять свой прогресс? Каков будет показатель того, что вы достигли своей цели? Третий пункт — достижимость. Цели должны быть реалистичными и достижимыми. Задайте себе вопросы, достижима ли эта цель для вас. Есть ли у вас ресурсы и поддержка, необходимые для достижения этой цели. Четвертое. Значимость, уместность. Цели должны быть актуальными и соответствовать вашим общим карьерным или жизненным стремлениям. Соответствует ли эта цель вашим ценностям и предназначению? Соответствует ли эта цель вашему долгосрочному видению? Пятый пункт. Привязка ко времени. Цели должны иметь свой дедлайн. У вас должна быть дисциплина. Вы должны знать, когда вам нужно достигать чего-то. И вопросики для рефлексии. Когда я хочу достичь этой цели? К какому дню, месяцу, году? При установке цели важно убедиться, что она соответствует всем критериям SMART. Это поможет вам оставаться сосредоточенными, мотивированными и повысит вероятность того, что вы достигнете своей цели. Также важно, помните, что SMART — это не разовый процесс, а непрерывный. Важно регулярно пересматривать свои цели и вносить коррективы по мере необходимости, чтобы убедиться, что они по-прежнему конкретны, измеримы, достижимы, актуальны и ограничены по времени. И вообще SMART — очень хорошее слово. Наша компания SMAPS, бренд, тоже первая буква S как раз от слова SMART. SMAPS означает Smart Products and Services. Умные продукты и сервисы. Потом мы это все сократили и получился SMAPS. Используйте возможности нетворкинга. Это очень важно. Если мы пойдем в наши школы или университеты, тема нетворкинга очень слабо прорабатывается. Но тем не менее это очень важно. Если вы спросите кого-то, кто добился чего-то значимого в своей жизни, то 100% у них будет кто-то, кто помог им на определенном этапе. Это как раз и
нетворкинг. Часто за успешными людьми стоят другие личности, которые когда-то кого-то подтолкнули. Несколько вам сразу же примеров. Тот же самый Стив Джобс. У меня есть видео про Стива Джобса отдельное на канале. Стив Джобс, он не так просто взял и появился. Он еще в детстве, они жили в дорогом районе. Отец у него, не родной его отец, кстати, да, он работал на Хьюлетт-Паккарде, компания Хьюлетт-Паккард. Тогда по знакомству Стива Джобса взяли в кружок для детей на конвейер Хьюлетта-Паккарда. И именно тогда они получили вот этот вот колоссальный опыт, которого не было вообще у детей вокруг. У него уже в том возрасте был компьютер. Отец ему в 15 или 16 лет подарил автомобиль. Представьте, да, это по району друзья. Тоже известные инженеры, с которыми общался юный Стив. Илон Маск, наш всеми любимый миллиардер. У него также был нетворкинг, у него были крутые университеты, классные, и у него был отец. Немногие об этом говорят, но отец Илона Маска был тоже мультимиллионером, добывал алмазы в Южной Африке, много чего еще делал. Инженером был тоже крутым. Соответственно, также ребенок общался в кругах очень-очень серьезных. Цукерберг учился в Гарварде. Кто-то говорит, окончил Гарвард, кто-то говорит, не окончил Гарвард. Неважно это, да, но Гарвард. Во-первых, туда попасть было не так просто. Мало того, что должен был сдать экзамены, ты должен был еще платить серьезные бабки. Напомню, что Гарвард стоит $60 000 в год, а платить такие деньги может не каждый. У Цукерберга тоже были родители не самые простые. Почему все стремятся поступить в Гарвард? Потому что очень серьезные связи, очень много обеспеченных, богатых людей. И Цукерберг тоже вращался вот в этой среде, где было много талантливых, богатых ребят. Ну, точнее, у кого были богатые родители. Даже вот если вы смотрели фильм «Социальная сеть», там идею Цукерберг заимствовал у братьев, которые были тоже на тот момент очень серьезные студенты. Вывод. Используйте возможности нетворкинга. Нетворкинг. Расширение сети знакомств для решения профессиональных и личных задач с их помощью. Настоящий нетворкинг отображает стиль жизни, окружение, опыт, навыки, дает возможности получить то, чего нет у вас. Это долгосрочные и, что особенно важно, взаимно полезные отношения, а не просто обмен визитками. Вас отделяет всего 6 рукопожатий от 95% людей. Это теория, ребята. Она была выдвинута в 1969 году американскими социальными психологами Стэнли Милгромом и Джеффри Треверсом. Предложенная этими ребятами гипотеза заключалась в том, что каждый человек опосредованно знаком с любым другим жителем планеты через цепочку общих знакомых, в среднем состоящую из 5 человек. Может быть, конечно, это и чушь собачья, но все-таки что-то в этом есть на самом деле, да? Значит, Милгром опирался на данные эксперимента в 2 американских городах. Жителям одного города было роздано 300 конвертов, которые надо было передать определенному человеку, живущему в другом городе. Конверты можно было передать только через своих знакомых и родственников. До бостонского адресата дошло 60 конвертов. Произведя подсчеты, Милгром определил, что в среднем каждый конверт прошел через 5 человек. Да и реально, ребята, вот вы задумывались о том, что вам, допустим, что-то нужно вот резко, быстро сделать. Допустим, передать какую-то посылку, да, вы находитесь в одном городе, вам нужно ее передать кому-то срочно куда-то. У меня так было много раз. Я спрашиваю одного друга, говорю, подскажи, там, может, у тебя кто-то едет там, ну, не знаю, я сейчас в Москве, мне там нужно в Санкт-Петербург передать. Я ему звоню, говорю, подскажи, может, у тебя кто-то едет там, он там поспрашивает у кого-то, может, у него кто-то едет. И так раз, и вдруг там к вечеру находится человек, который реально едет в Санкт-Петербург. Не знаю, если у вас были такие ситуации, поделитесь, что были за ситуации такие, когда вот, ну, образно говоря, через 5 рукопожатий вы могли решить какой-то вопрос. У меня так было много раз. Чем больше людей знают о вас и ваших навыках, тем больше вероятности того, что вас будут рекомендовать другим. Это, кстати, касается и плохой работы. Если вдруг вы что-то там делаете постоянно плохо, то тоже пойдет слушок о том, что этот человек, ой-ой-ой. Выясняем, да, что нетворкинг является важным аспектом карьерного роста. Кстати, скажите, вот если вы в школе сейчас учитесь или в университете, как вас учат нетворкингу? Есть ли какие-то программы, курсы? Напишите, потому что очень интересно, как в конкретном учебном заведении обстоят дела в вашем заведении. Ну и, конечно, о способах, с помощью которых вы сможете расширить знакомство. Первое.
Посещаем мероприятия, ребята, не стесняемся. Конференции, сетевые мероприятия, отраслевые встречи, где вы можете познакомиться с потенциальными контактами в вашей области. Я так делал после университета, я постоянно ездил на выставки, вот просто постоянно. Катался в другие города, в другие страны, и я сразу же гнал на самые крупные ивенты, которые происходят, потому что мне нужно в моей сфере, чтобы посмотреть, вот как вот самые крутые ребята в индустрии делают дела. И вы спросите, как попасть на какие-то мероприятия или ивенты. Все это сейчас настолько просто. Вы в интернете просто вбиваете выставка по тракторам, да, ну образно говоря. Все что угодно вы можете вбить. Смотрите, какие мероприятия проходят по этим всем штучкам и гоните туда. Если вы ограничены в средствах, едьте, ищите ближайшие, да, какие-то мероприятия. Если у вас безграничное количество денег, ну или даже ограниченное количество денег, но вы можете себе позволить поехать на международную выставку, едьте на международную выставку. Кстати говоря, о выставках. Мы тоже проводим выставки ежегодно в 7 странах, выставки зарубежного образования, куда приезжают представители учебных заведений со всего мира. Мы проводим встречи, можно пообщаться за столами с представителями других учебных заведений. Проводятся лекции в лекционном зале, можно послушать о трендах, тенденциях, рассказывают представители, профессора. То есть это реально такой крутой ивент в сфере зарубежного образования. Что сейчас актуально, какие профессии будущего. Если вам интересны мероприятия подобного рода, тоже линк будет в описании. Или же просто заходите к нам на сайт maps.ru. Там постоянно мы вывешиваем все новости. Социальные сети, профессиональные сайты. Общайтесь с людьми из вашей отрасли или сферы деятельности. Задавайте кому-то вопросы, не стесняйтесь. Обратитесь к людям, которыми вы восхищаетесь и кто является для вас примером в вашей сфере. И этот инструмент, назовем его так, часто откроет для вас, что какой-нибудь миллионер или крутой чувак может быть также простым, легким в общении человеком. Но не переусердствуйте, слишком не давите. Иногда вы можете кому-то написать, и вам могут ответить. Абсолютно нормально, но не будьте надоедливыми здесь. Нужно соблюдать грань. И еще один из, наверное, самых лучших способов пообщаться с каким-то профессионалом – это взять у него консультацию, естественно, заплатив за это. Так человек понимает, что вы цените его время, и так человек понимает, что вам его знания реально необходимы. Здесь относитесь к этому как к уроку. Вы платите за урок, за инсайдерскую какую-то информацию. Время успешного человека, как правило, стоит дорого. Не просто так он добился того, чего он добился. И еще, ребята, один формат нетворкинга – это помощь другим. Это не обязательно, что вы там пришли к кому-то и говорите: я хочу вам перенести коробки. Нет, во многих компаниях есть вакансии формата практики. Да, то есть неоплачиваемой практики, ну это формат стажировки, будем называть это, да, помощь. Вы приезжаете, вы помогаете компании сделать что-то, возможно, какую-то черновую работу, но при этом вы учитесь у людей, вы смотрите, как эта вся тема работает, или даже вы можете просто, вам нравится какая-то компания или компании, вы можете написать: ребята, хочу получить у вас стажировку, пусть она будет неоплачиваемая, просто за знания там, за какие-то. И, возможно, вам ответят положительно. Не стесняйтесь этого. Или же также в каких-то социальных сетях тоже вы найдете человека, вашего кумира какого-то, да, ну или, допустим, там несколько людей, которыми вы восхищаетесь. Попробуйте. Напишите, что вы хотите помочь в каких-то делах, получить стажировку, и также, может быть, вам здесь ответят положительно. Переходим к следующему очень важному пункту. Учитесь искусству продавать себя и свои услуги. Способность продавать себя важна для карьеры, потому что она позволяет людям эффективно сообщать о своих навыках, квалификации, ценностях потенциальным работодателям и клиентам. Давайте рассмотрим несколько причин, по которым это умение важно для карьеры. Собеседование. Собеседование позволяет людям представить себя в наилучшем свете и выделиться среди других кандидатов. Ну или наоборот. Развитие бизнеса. В ролях по развитию бизнеса данная способность имеет решающее значение для создания нового бизнеса и заключения сделок. Лидерские роли. На руководящих должностях способность продавать себя и свои идеи важна для того, чтобы получить поддержку и одобрение со стороны других. То есть партнеров каких-то, возможно, клиентов. Личный брендинг. Вы, наверное, слышали, да? Личный бренд. Способность
эффективно донести свое уникальное ценностное предложение. Это важный аспект личного брендинга, который помогает вам выделиться на конкурентном рынке труда. Если вы хотите научиться продавать себя, вот вам несколько шагов, которые вы можете попробовать сделать. Знайте свою ценность и уникальность. Поймите свои сильные стороны. Реально поймите навыки, квалификацию, то, как они соответствуют потребностям потенциальных работодателей или клиентов ваших. Практикуйте свою подачу. Подготовьте четкую, краткую, убедительную речь в устной и письменной форме. Она должна подчеркивать ваше ценностное предложение, и практикуйте ее до тех пор, пока не почувствуете уверенность. И снова нетворкинг. Общайтесь с людьми из вашей отрасли или сферы деятельности и практикуйтесь в подаче своего ценностного предложения в различных условиях. Получайте обратную связь. Ищите отзывы других о вашей самопрезентации и соответствующим образом корректируйте их. Не забывайте о постоянном совершенствовании. Всегда ищите способы улучшить свои навыки, образование, знания в своей области. Это поможет вам предложить больше, чем другие. Общайтесь, будьте уверенными в своем профессионализме. Ну, конечно, ребята, продавать себя — это не просто рассказывать о своих достижениях. Да? Как вы забили 5 голов на чемпионате по футболу. Нет, это не про это. В большей степени вы должны показать свою потенциальную ценность и то, как вы можете внести свой вклад в компанию или организацию, в которую вы обращаетесь. Продолжайте учиться, совершенствуйте свои навыки. Обучайтесь новым умениям, необходимым в достижении целей. Продолжение вашего образования, приобретение новых навыков и квалификаций может помочь вам оставаться конкурентоспособным на рынке труда и увеличить ваши шансы на продвижение по службе. Вот несколько способов, которыми образование и профессиональная подготовка могут помочь вам построить свою карьеру. Постоянно повышайте свою квалификацию. Получение новых квалификаций, ученая степень или сертификата может сделать вас более привлекательным для потенциальных работодателей и увеличить ваши шансы на прием на работу или продвижение по службе. Развивайте новые навыки, посещайте курсы, семинары. Все это добавит вам ценности. Оставайтесь в курсе событий в вашей области. Повышайте вашу ценность для вашего нынешнего или будущего работодателя. Будьте открыты новым возможностям. Получение новой квалификации или навыков может открыть для вас абсолютно новые грани. Повышайте ваш потенциал заработка. Образование и профессиональная подготовка могут привести к более высокооплачиваемой работе. На современном рынке труда многие работодатели ищут высококвалифицированных кандидатов. Продолжая свое образование и практику, вы можете оставаться конкурентоспособным и увеличить свои шансы на успех. Образование и профессиональная подготовка — это непрерывный процесс, и важно продолжать учиться и расти на протяжении всей вашей карьеры. Да, ребята, всей вашей карьеры, то есть всей жизни. Все успешные люди постоянно обучаются. Все время. Всю жизнь. Билл Гейтс известен своей любовью к чтению и обучению. Во многих интервью он рассказывает, что читает около 50 книг в год. Опра Уинфри читает по крайней мере 1 книгу в неделю и имеет личную библиотеку из более чем 2000 книг. Уоррен Баффет, инвестор, также известен своим пристрастием к чтению и утверждает, что он проводит за чтением 80% своего дня. Если вы не любите читать, сейчас самое время полюбить читать. 5-й пункт. Тоже очень важный. Изучайте иностранные языки. Многие бизнес-лидеры владеют несколькими языками. Это может дать и вам конкурентное преимущество на мировом рынке. Иностранные языки важны в карьере по целому ряду причин. Давайте к примерам из мира бизнеса. Бывший генеральный директор Nissan и Renault Карлос Гон свободно владеет французским, португальским, испанским и английским языками. Это помогло ему ориентироваться на мировом автомобильном рынке и выстраивать успешные партнерские отношения с компаниями в разных странах. Основатель Alibaba Group Джек Ма свободно владеет китайским и английским языками. Это также помогло ему в общении со своими китайскими и зарубежными партнерами и клиентами. И еще до того, как он основал Alibaba, он летал в Америку, учил английский язык. И там, кстати, у него как раз и появилась эта идея про Alibaba. Основатель IKEA Ингвар Кампрад свободно владел шведским, немецким и английским языками. Это помогло ему что сделать? Расширить свой бизнес по всему миру. Как знание иностранного языка может помочь именно вам? Международный бизнес. В современной экономике многие компании ведут бизнес на международном уровне. И знание иностранного языка определенно даст вам
преимущества в деловых взаимосвязях и переговорах, а также откроет новые возможности трудоустройства. Если вы знаете какой-то иностранный язык, конечно, это открывает для вас возможности к тому, чтобы вы уехали на стажировку или на работу куда-то за границу. Понимание культуры. Знание иностранного языка позволяет вам понять, оценить различные культуры. Это может быть полезно в различных областях: связи с общественностью, управление персоналом и так далее. Коммуникация. Умение говорить на иностранном языке улучшает общение с коллегами, заказчиками, клиентами из разных стран и, соответственно, культур. Это приводит к лучшему сотрудничеству и более эффективному решению проблем. Люди начинают вам доверять. Личное и профессиональное развитие. Изучение нового языка может принести личную и профессиональную пользу и помочь вам развить навыки решения проблем, понять и когнитивные способности, а также межкультурную осведомленность. Найдите время для изучения иностранного языка. Может быть сложно, но главное при изучении языка — регулярность. Если вы будете выделять хотя бы 20 минут ежедневно, через какое-то время вы придете к успеху. Также не стоит слишком всерьез воспринимать ошибки и какие-то конкретные трудности. Все это временно, а иногда наоборот может стать вашей фишкой. Так, например, испанский акцент у Пенелопы Круз, которого она не стеснялась, а просто продолжала над ним работать. Особенно хорошо он слышен в фильме с Томом Крузом «Ванильное небо». Или возьмите, к примеру, Арнольда Шварценеггера, особенно его ранние фильмы. Ребята, по статистике, мои видеоролики 90% зрителей смотрят без подписки. Если вам понравилось это видео, обязательно ставьте лайк, подписывайтесь на канал, так вы чаще будете видеть подобный контент. И обязательно пишите в комментариях, на какую тему вы бы хотели увидеть следующий выпуск. Мы с командой читаем все комментарии и выбираем самые классные идеи, на которых снимаем выпуски. Ставим лайк, подписываемся, пишем тему. И я вам также обещаю, что в следующих выпусках мы будем дарить классные призы и подарки. Наши партнеры из-за рубежа отправляют нам классные всякие штучки, которые мы будем дарить вам в следующих выпусках.